Я укроюсь пледом, обниму кота. Вот и наступила зимняя пора. Ветер непрерывно двери в ставни бьет, вьюга завывает, за окном поет. Затянулось небо, лес вдали густой вдруг исчез из виду снежной полосой. Не видать ни стежки, лишь горят огни, маяки для путника желтым фонари. А метель старается страха всем нагнать, и калитка мается, бьется о косяк. Только нам не страшно, в доме нам тепло, и с котом прижавшись, смотрим мы в окно. Запах сдобных булок, сливы чай под стать, так уж мы привыкли зиму коротать.